начал бройлер, ну как, сопли начались, насморк у него, чихание, кашляние, хрипы. У меня это уже было, и мне очень помог вот этот препарат. Бравосептол порошок. Делать тут все элементарно, все по инструкции, тут все написано. Если нету весов, вот шприц обыкновенный, отрезаете низ и вот выставляете 1, допустим, грамм, вам надо там на литр или 2 грамма, ну выставляем 1, наталкиваем. У меня где-то там ролик есть, я снимал, если очень интересно, ну я думаю, я объясню понятно. Наталкиваете туда, и вот получается это примерно 1 грамм. Я так делал, у меня все сработало, чихать перестали.